Всем привет! Меня зовут Надя. Рада видеть вас на своем канале. И в этом видео я расскажу вам, как связать вот такой вот узор. Это узор крючком в технике брioche крючком, боснийская вязка или крючком как спицами. Да? Стопроцентно этот узор связан крючком, и он имитирует вязку спицами. У меня на канале есть целый плейлист, где я вяжу вот такие вот узоры, собираю их в один плейлист. Если вы первый раз на моем канале, то добро пожаловать в это видео и добро пожаловать в описание. Там очень много у меня вот таких вот узоров, которые я вяжу крючком и которые имитируют вязание спицами. Давайте я покажу вам его изнанку. Вот такая вот у него изнанка. В моем варианте узор двусторонний, потому что я вяжу одну сторону соединительными петлями, вторую сторону соединительными петлями с накидом. Но напоминаю, если вы хотите двусторонний узор, тогда обе стороны вяжете соединительными петлями с накидом. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Для верности еще напишите какой-нибудь комментарий внизу под этим видео, тогда вы точно будете получать уведомления от YouTube о том, что у меня вышло новое видео и о том, что новый узор вот в этой технике готов. И я надеюсь, что вам эта тема тоже интересна. Все, вступление закончено. Давайте начинать вязание. Данный узор можно вязать на любом числе петель. Я сделаю число петель кратное 6, но поверьте мне, у вас края могут быть обрезаны как вам угодно, как вам захочется. То есть не обязательно четко следовать моему вот этому плану. Если для вас 6 петель, допустим, 6, 12, 18, как-то не вписывается в ваше изделие, где вы хотите его применить, то, конечно, делайте то число петель, которое вам нужно, да, потому что вот смотрите, я рукой как бы обрезаю этот узор, и закончить его можно в любом месте. Главное не сбиться. Я же буду делать на 6 петлях, ну потому что мне так, я уже сделала один образец, так, и я думаю, что я буду пересчитывать, расскажу вам на 6 петлях. Итак, набираю для узора 36 петель. Раз, два, цепочка из воздушных петель набрана, и перехожу к первому ряду. Напоминаю, что все вот такие вот узоры у меня всегда состоят всего из 2 рядов. Я почему-то еще до сих пор не придумала никакой узор, который бы состоял, допустим, из 3 рядов или из 4. Но, допустим, это все в будущем. Итак, смотрите, первый ряд я вяжу справа налево, второй ряд вяжу слева направо. И сами по себе эти ряды состоят из множества маленьких укороченных отрезков. Здесь есть раппорт, то есть это та последовательность, которая повторяется, да, во втором ряду все будет точно так же. Но мне удобнее вот так вот считать, и я думаю, что моим зрителям тоже удобнее так считать и так размышлять по поводу этих узоров, что в них всего 2 ряда, чем вот делить этот ряд на вот эти вот крошечные отрезки и сбиваться, какой я там сейчас вяжу, 25 ряд, 26 или 52 или, может быть, 33, да. Всегда мы вяжем либо первый ряд, либо второй. Итак, первый ряд. Первый отрезок. Воздушная петля подъема. Дальше вкалываю крючок во второе звено от крючка. Раз, два, за дальнюю дужку. Вот так. Подхватываю рабочую нитку и делаю соединительную петлю. Раз. В следующую точку. Два. В следующую точку. Три. В следующую точку. 4. В следующую точку. 5. И в следующую точку. 6. 6 соединительных петель для первого отрезка. Следующий отрезок. Воздушная петля подъема, поворот, делаю накид на крючке и в обратную сторону начинаю, как всегда, во второе звено от крючка за дальнюю дужку, вкалываю крючок и в обратную сторону я вяжу 6 соединительных петель с накидом. 2, так, 3, 4, 5 и в последнюю точку 6. Это был второй отрезок.
То есть по лицевой стороне я вяжу обычные соединительные петли, по изнаночной стороне я вяжу соединительные петли с накидом. Воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка за дальнюю дужку, вкалываю крючок и вяжу еще 4 соединительных петли. Раз, два, три, 4. Воздушная петля подъема, поворот и в обратную сторону 4 соединительных петли с накидом. Раз, два, три, 4. Воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка вкалываю крючок за дальнюю дужку и вяжу 2 соединительных петли обычных. Раз, два. Воздушная петля подъема, поворот. Делаю накид на крючке. Во второе звено от крючка вкалываю крючок и вяжу 2 соединительных петли с накидом. Раз и два. Воздушная петля подъема, поворот. И смотрите, у меня готов первый вступительный элемент. Это вот эта часть. Вот эта лесенка. И теперь следующий отрезок. Снова во второе звено от крючка вкалываю крючок за дальнюю дужку. Вяжу обычные соединительные петли. Раз, два. Оказываюсь у ступеньки, делаю сцепку с нижним рядом. Вкалываю крючок в перемычку, вот так, и в нижний ряд. 3, 4. Опять ступенька, значит, опять делаю сцепку. Опять вкалываю крючок в перемычку. 5, 6. Опять вкалываю крючок в перемычку. И дальше из нижнего ряда я вяжу еще 6 петель. То есть это 7, 8, 9, 10, 11, 12. И вот смотрите, что получается. Готов очередной отрезок. Дальше начнется раппорт. Итак, воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка вкалываю крючок, но перед этим я делаю накид, да? Вкалываю крючок за дальнюю дужку и делаю 1 соединительная петля, в следующую точку опять за дальнюю дужку, 2 соединительная петля, в следующую точку за дальнюю дужку, 3 соединительная петля, в следующую точку 4 соединительная петля, в следующую точку 5 соединительная петля и в следующую точку 6 соединительная петля. Все петли я делала с накидом, да? Дальше воздушная петля подъема, поворот и в обратную сторону 4 обычных соединительных петли. Раз, два, 3, 4. Снова воздушная петля подъема, поворот и в обратную сторону 6 соединительных петель с накидом. Делаю накид на крючке, во второе звено от крючка вкалываю крючок и вяжу. Раз, два, 3, 4. Я дохожу до ступеньки. Когда я дохожу до ступеньки, я всегда делаю сцепку. Но так как я вяжу сейчас по изнаночной стороне, сцепка моя выйдет на лицо, вяжу я соединительными петлями с накидом, то и сцепку я делаю тоже с накидом. Здесь я вкалываю крючок, смотрите, все в ту же перемычку, как и до этого, но еще подхватываю вот эту ниточку. Вот так. 2 нити я подхватила. Дальше делаю накид, вот так. И вкалываю крючок по ходу движения в следующую петлю за дальнюю дужку. 5, 6. Воздушная петля подъема, поворот и снова 4 соединительных петли. Раз, два, 3, 4.
И опять воздушная петля подъема, поворот. Делаю накид на крючке во второе звено от крючка, за дальнюю дужку вкалываю крючок и вяжу 6 соединительных петель с накидом. Раз, два, три, 4. Оказываюсь у ступеньки. Здесь цепка, которая выходит на лицо. Значит, делаю ее с накидом. Вкалываю крючок в 2 ниточки. Делаю накид на крючке. И вкалываю крючок в нижний ряд за дальнюю дужку. Это 5. Подтягиваю. Снова накид на крючке. И в следующую точку это 6. Воздушная петля подъема и поворот. И до завершения раппорта мне остается еще связать вот так. Здесь сделать степку, спуститься в нижний ряд, снова сцепка, снова в нижний ряд, снова степка. И здесь по нижнему краю 6 петель. И это будет последний отрезок в раппорте. Итак, во второе звено от крючка за дальнюю дужку вкалываю крючок и вяжу. Раз, два, три, 4, 5, 6. Сцепка. И в нижний ряд. 7, 8. Снова сцепка. И в нижний ряд. 9, 10. Снова сцепка. Так. И в нижний ряд. И здесь будет 6 обычных петель соединительных. 11, 12, 13, 14, 15 и 16. Все, на этом раппорт готов. Дальше повторяю этот раппорт снова и снова. 6 соединительных петель с накидом. Затем 4 соединительных петли обычных обратно. Снова 6 соединительных петель с накидом. Затем снова 4 соединительных петли обычных обратно. Затем 6 соединительных петель с накидом. И затем 16 обычных соединительных петель, да, которые вот здесь вот смыкают все вот эти ступенечки. А здесь по нижнему краю провязывают 6 петель. Дальше повторяйте эту последовательность до конца ряда самостоятельно. Как бы сколько раз она у вас умещается, столько раз вы ее и повторяете. Встречаемся там, я покажу вам, как сделать завершение, как здесь заканчивается ряд. Дошла почти до конца, да, последний у меня будет вот этот вот элемент. Здесь воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка, вкалываю крючок и вяжу соединительные петли за дальнюю стенку. Так, 3, 4, 5, 6. Сцепка. 7, 8. Снова сцепка. 9, 10. Снова сцепка. И теперь из нижнего ряда по наборной цепочке. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Воздушная петля подъема, поворот и в обратную сторону снова вяжу. Делаю накид на крючке. Здесь 6 соединительных петель с накидом. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Воздушная петля подъема, поворот. 4 обычных соединительных петли. Раз, 2, 3, 4. Воздушная петля подъема, поворот. 6 соединительных петель с накидом. Раз, 2, 3, 4. Делаю сцепку, которая выйдет на лицо. Значит, делаю ее с накидом. 5 и
6. Воздушная петля подъема, поворот в обратную сторону, 4 соединительных петли. Раз, два, три, 4. Воздушная петля подъема, поворот, 6 соединительных петель с накидом. Раз, два, три, 4. Снова делаю сцепку. 5, 6. Воздушная петля подъема, поворот. Теперь вяжу обычные соединительные петли. Снова начинаю второй звено от крючка. Считаю. Раз, два, три, 4, 5, 6. Вкалываю крючок в перемычку, внешний ряд. Это сцепка 7, 8. Снова в перемычку, внешний ряд. Это 9 и 10. И это еще не конец. Смотрите, в конце еще вот такой вот элемент нужно связать. Снова воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка вкалываю крючок, делаю накид и вкалываю крючок. И вяжу. Раз, два, 2 соединительных петли. Воздушная петля подъема, поворот, 2 соединительных петли обычных. Воздушная петля подъема, поворот, 4 соединительных петли с накидом. Раз, два, вкалываю крючок вот так, подхватываю 2 ниточки, дальше делаю накид на крючке и внешний ряд. Это сцепка 3 и 4. Воздушная петля подъема, поворот и 4 соединительных петли обычных. Раз, два, 3, 4. И вот такой получается первый ряд. На этом первый ряд закончен. И дальше вяжу второй ряд. Воздушная петля подъема, поворот. Делаю накид на крючке. Во второе звено от крючка вкалываю крючок. Делаю 4 соединительных петли с накидом. Раз, два, 3, 4. Воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка вкалываю крючок. Делаю 4 обычных соединительных петли. Так, опять воздушная петля подъема, поворот, 2 соединительных петли с накидом. Делаю накид на крючке, во второй звено крючка вкалываю крючок, раз и 2. Воздушная петля подъема и поворот. И здесь делаю 2 соединительных петли. Раз, обычных, и 2. И смотрите, это у меня готово вступление ко второму ряду. Итак, снова воздушная петля подъема, поворот, и здесь я начинаю вязать соединительные петли с накидом. Как я вяжу? Я вот здесь провязываю 2 соединительных петли, с накидом дохожу до ступеньки, делаю сцепку, снова 2 соединительных петли с накидом, снова делаю сцепку через 2 ряда и дохожу вот до этой точки. Итак, считаем, сколько здесь петель. Накид на крючке, во второе звено от крючка вкалываю крючок и вяжу. Раз, два. Дальше вкалываю крючок в 2 ниточки. Это сцепка, делаю накид на крючке. Это 3 и это 4. Дальше сцепка через 2 ряда, значит вкалываю крючок сначала в один ряд в 2 ниточки, раз, затем во второй ряд в 2 ниточки, 2 и накид на крючке. Провязываю. Это 5, это 6, это 7, это 8, это 9 и
10. Получается 10 соединительных петель с накидом. И вот смотрите, готов как бы хвостик, который вот заканчивает первый ряд, вот он, и начинает второй ряд. И дальше пойдут вот эти же вот лепестки, и это будет снова раппорт. Итак, раппорт во втором ряду. Воздушная петля подъема, поворот, вкалываю крючок во второе звено от крючка и вяжу. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 соединительных петель обычных. Воздушная петля подъема, поворот. Делаю накид на крючке во второе звено от крючка, вяжу 4 соединительных петли с накидом. Раз, два, 3, 4. Воздушная петля подъема, поворот, 6 соединительных петель обычных. Раз, два, 3, 4. Дохожу до ступеньки, делаю сцепку. Здесь обычная сцепка, да? Вкалываю крючок в перемычку, вот так, и в нижний ряд за дальнюю полупетлю. 5 и 6. Воздушная петля подъема, поворот, во второе звено от крючка, вкалываю крючок и начинаю делать соединительные петли с накидом. Их будет 4. 2, 3, 4. Воздушная петля подъема, поворот и 6 обычных соединительных петель. Раз, два, 3, 4. Так, снова сцепка, значит, вкалываю крючок в перемычку, вот так, и в нижний ряд. 5, 6. Воздушная петля подъема, поворот. И теперь я вяжу вот так вот, довязываю вот до этой точки. Здесь будут соединительные петли с накидом, их будет 16. Итак, делаю накид на крючке, во второе звено от крючка, за дальнюю дужку вкалываю крючок и вяжу. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Итак, сцепка, которая выходит на лицо. Вкалываю крючок в 2 ниточки, дальше делаю накид на крючке в нижний ряд. 7, 8. Вкалываю крючок в 2 ниточки, делаю накид на крючке в нижний ряд. 9, 10. Вкалываю крючок в 2 ниточки. Раз, в 2 ниточки, 2. Это сцепка через 2 ряда. Делаю накид на крючке и в нижний ряд. 10. Так, это 11, 12, 13, 14, 15, 16. Воздушная петля подъема, поворот. И вот первый листик во втором ряду я связала. Дальше повторяем этот раппорт вновь и вновь. 6 обычных соединительных петель за дальнюю дужку, 4 соединительных петли с накидом. Снова 6 обычных соединительных петель, 4 соединительных петли с накидом. Снова 6 обычных соединительных петель и затем 16 соединительных петель с накидом. Фактически раппорт в первом и во втором ряду, он практически одинаковых. Одна и та же последовательность 6, 4, 6, 4 и в конце 16. Да? Единственное, что здесь меняется, то, когда мы вяжем обычные петли и когда мы вяжем петли с накидом. Повторю еще раз, если вы вяжете двусторонний узор, допустим, вы делаете шарф и хотите связать такой узор двусторонний, тогда вы вообще об этом не задумываетесь, у вас все петли вяжутся с накидами, и вы просто делаете один и тот же раппорт, что в первом, что во втором ряду. Совершенно ни о чем не задумываясь. Итак, я снова довяжу до конца и покажу вам, как завершать второй ряд. Дошла я до конца ряда, и теперь покажу вам, как связать вот эту часть. Итак,
Здесь снова начинаю этот отрезок. Воздушная петля подъема, поворот. И вяжу соединительные петли с накидом. Делаю накид на крючке. Во второе звено крючка вкладываю крючок. Вяжу раз, два, три, четыре, пять, 6. Дальше сцепка. Вкалываю крючок в 2 ниточки. Накид на крючке. 7, 8. Снова вкалываю крючок в 2 ниточки. Накид на крючке. 9, 10. Вкалываю крючок в 2 ниточки. Накид на крючке. И внешний ряд. Так, нет. Вкалываю крючок в 2 ниточки. Раз. Здесь сцепка с двумя рядами, да? Следующие 2 ниточки. 2. Накид на крючке. Внешний ряд. Подтягиваю. И последняя петля. И это получается 12 соединительных петель с накидом. И дальше воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка вкалываю крючок и вяжу 2 соединительных петли. Раз, два. Воздушная петля подъема, поворот. Делаю накид на крючке и 2 соединительных петли с накидом. Раз. И в следующую точку 2. Воздушная петля подъема, поворот и делаю 4 соединительных петли. Раз, два. Вкалываю крючок в перемычку, в нижний ряд, это сцепка. 3, 4. Воздушная петля подъема, поворот. Делаю накид на крючке и 4 соединительных петли. Раз, два, три, 4. Воздушная петля подъема, поворот и 6 соединительных петель обычных. Раз, два, три, 4. Вкалываю крючок в перемычку, в нижний ряд. 5, 6. Воздушная петля подъема, поворот и 6 соединительных петель с накидом за дальнюю дужку. Раз, два, три, 4, 5, 6. Воздушная петля подъема и поворот. И второй ряд на этом закончен. Вот я полностью связала первый ряд от правого края до левого края и полностью связала второй ряд от левого края до правого края. Дальше, смотрите, можно продолжить вязать снова первый ряд, второй ряд, первый ряд, второй ряд и так чередовать на нужную высоту. Именно так у меня и связан вот этот образец, да? Вот снова я вяжу первый, вот второй, первый, второй. Единственное, что здесь вы будете вязать, когда в следующий первый ряд, здесь у вас цепки пойдут двойные. Я вам сейчас это покажу. Вот, смотрите, в какой-то момент в третьем ряду, он уже первый, я дойду до участка. Давайте сейчас до него дойду, где сцепка будет через 2 ряда. Мы уже это делали в четном ряду. В нечетном пока еще не делали. То есть во втором ряду такая сцепка была. В первом не было, потому что первый ряд мы вязали по ровной цепочке, а здесь у нас в третьем ряду у нас уже идет не ровная цепочка, а предыдущий ряд. Так, смотрите, вот она, это место, где ступенька идет через 2 ряда. Раз, два. И здесь я просто вкалываю крючок один раз в перемычку, да, потому что сейчас я вяжу по лицу, и мне вот ту сцепку с накидом делать не надо. Я делаю обычно. Второй раз в перемычку, вот так должно получиться. Вкалываю в нижний ряд и делаю обычную соединительную петлю, и все подтягиваю. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Вот.
получается вот так. Я вам сейчас покажу это место на готовом узоре. Вот оно, это место, где идет 2 ряда, где будут 2 ступеньки в нечетном ряду. Вот оно, это место, вот, вот, да. То есть, если в четном ряду это место выглядит вот так, потому что мы там делаем степку с накидом. Здесь, видите, как будто бы веточки выходят из какой-то косички. То есть здесь просто они сходятся вместе, да, и заканчивается вот эта дорожка из косички. Так, ну я не буду вязать третий ряд, я вам покажу, как сделать просто завершение этого вязания. Как выровнять край, да, то есть, допустим, вы вяжете какое-то изделие и хотите один такой элемент ставить, ну, либо просто вы уже связали свое одеяло, шарф или что-то другое, и вам нужно выровнять край. Итак, воздушная петля подъема, поворот, и здесь вяжу просто все петли, соединительные петли за дальнюю дужку. Как всегда, все эти узоры заканчиваются одинаково. Дохожу до ступеньки, делаю сцепку. Здесь правило такое, да, когда я что-то выравниваю какой-то ряд, я всегда дохожу до ступеньки, делаю сцепку. Вяжу ступеньку, делаю сцепку. Ничего другого здесь изобретать не надо. Край при этом выравнивается, становится ровным, красивым, аккуратным. Вот, видите? И продолжаю так до конца ряда. И вот я связала образец, мотив из ровно 2 рядов. Первый, второй. Сделала закрытие края. Вот такой аккуратный, ровный получился, да. И мой образец побольше. Вот. Где я продолжила вязать данные ряды, данные петли. Здесь я их повторяла 3 раза. Смотрите, такой мотив можно использовать не только вот в таких вот плоских изделиях, да, и повторять их несколько раз, чтобы связать одеяло, шарф, снуд, может быть. Его можно использовать как самостоятельный элемент для украшения. В том же свитере, топе, кардигане, все это возможно. Можно, например, связать вот такие вот носочки. И вот здесь по центру пустить вот такой мотив, да. Здесь у меня другой узор, он, кстати, тоже есть у меня на канале. Вот, но можно заменить и сделать вот такой. Все на вашу фантазию, все на ваше усмотрение. Также можно его использовать и в митингах, да, сделать такой узор по центру митинги, допустим, вот так, в шапочках, в свитерах, кардиганах. Надеюсь, что вам понравилось это видео, что оно было для вас полезно, что вы найдете применение этому узору. Спасибо большое за ваши лайки, подписывайтесь на канал, спасибо за внимание, пока-пока.